Мы продолжаем отвечать на самые часто задаваемые вопросы к нам, как крымским татаркам. И одним из таких вопросов является, кто такие крымские татары? Правда ли, что родиной нашего народа является Крым? Это удивительно, что в 21 веке нам до сих пор приходится доказывать тот факт, что мы являемся автохтонным населением Крыма. Мы крымские татары, хрымлы. Но мы все равно объясним, нам не трудно. Крымские татары – это целый букет разных этносов, культуры, традиций, которые со временем объединились в один прекрасный и многогранный народ. Самое удивительное и, наверное, уникальное в своем роде то, что в жилах крымско-татарского народа текут как тюр так и не тюркские этносы, и именно поэтому внешность крымских татар настолько разнообразна. Традиции обширны, а культура многогранна. Сегодня ряд современных исследователей находят корни крымско-татарской нации в археологических культурах бронзового и железных веков, когда-то развивавшихся в Крыму. Это тавры, скифы, греки, турки, сельджуки, османы, кыпчаки, Половцы, ордынцы, это монголо-татары, аланы, германское племя, готов, черкесы, адыгеи, кемерийцы, сарматы, булгары, гуны, печенеги, половцы, кыпчаки и даже римские легионеры-итальянцы, генуэсы и венецианцы. Все они волна за волна в разные годы приходят на полуостров, принимая активное участие в интеграционных процессах. Кстати, именно половцам принадлежит особое место в этногенезе крымских татар. Именно с приходом кыпчаков в Крыму начался заключительный многовековой тюркский период. Именно они завершили тюркизацию и создали преимущественную монолитность населения полуострова. Итак, с 13 века на полуострове присутствовали уже почти все этнические компоненты родители, из которых только спустя два века сложится новая нация – крымские татары. Объединить столь разные народы мог язык, а именно кыпчакский, ранее крымско-татарский, на котором в двенадцатом столетии говорил практически весь полуостров. А также религия в Крыму была ислам, распространялся благодаря влиянию с разных сторон – иракская, мамлюкская, малазиатская, среднеазиатское влияние. Мы продолжаем отвечать на самые часто Задаваемые вопросы к нам, как к крымским татаркам. Все, о чем мы рассказываем в нашем блоге, все ссылки на источники есть и будут в описании к этому видео. Научные подтверждения, используемая литература, авторы, археологи, архивные документы. Нас зовут Зера Изарема Мустафаева. Мы крымские татарки. Наша родина Крым.